Це Анастасія Худ'якова, 26-річна харків'янка, яка вимушено переїхала через повномасштабне вторгнення Росії в Україну до міста виноградів. А це Мурал Анастасії. Мне хотелось сделать что-то полезное, да, для э, своей страны, для своего города. Но в Харькове сейчас делать муралы ну, невозможно, это понятное дело, и поэтому, когда я сюда переехала, время очень много свободного, все люди помогают, э, волонтеры что-то делают для страны, наши ребята воюют, защищают нас. Э, я не могла сидеть просто, как бы без дела. Э, тем более, э, мне кажется, что я должна быть полезной именно своей профессии Хотілося просто зробити образ такої свободной України. Свободной українки, яка оберігає нашу страну, нашу єдину страну. Мурал буде п'ятиколірним, в основі жовтий та синій. Використовує Анастасія звичайну фасадну фарбу. Малюнок розфарбовує вже четвертий день. В основном я только вверх поднимаюсь и работаю. То есть я спускаюсь только, если мне нужно пойти покушать, отдохнуть. Все. А я как бы спускаюсь я вниз уже в самом последнем э, моменте, когда уезжаю домой и уже вижу работу. Кисточек у меня немного. Я не люблю много кисточек. Я иногда вообще работаю одной кисточкой, и мне этого достаточно. Э, кисточки у меня трех размеров. Э, большие вот такие вот э, щетки, скажем так, назовем их, вот такие флейцы среднего размера и одна маленькая кисточка, но ну, ее маленькая тоже не назовешь, она вот как бы, ну для такой стены она маленькая, она совсем такая крошка. У центральной части муралу изображена карта Украины, яку тримає дівчина единственное, что сделали герб Виноградова, потому что все-таки хочется, чтобы люди еще знали, где это находится, в каком городе находится этот мурал. Мы жили спокойной, нормальной жизнью, мы любили всегда Украину и любим ее. Поэтому то, что мы говорим на русском языке, это чисто как бы исторически так сложилось, что, да, там... И то это вопрос времени, потому что мы э, даже э, так мреем еще, э, все это закинчится, Це і ми привеземо українську мову до Харкова. <с> <с> і Всі ті люди, які зараз знаходяться на Закарпатті, вони привезуть українську мову. Мурал у Виноградові Анастасія планує завершити до кінця цього тижня за сприятливих погодних умов. Ще один мурал дівчина хоче створити в Ужгороді. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.